лучшие цыганские пословицы и поговорки. Любимая жена никогда не стареет. Баян со скрипкой в спор не вступает. Бешеная собака долго не живет. Молодая жена старому мужу враг. Может, слепому солнце не светит, зато спину греет. В чужом таборе все невесты хороши. Лев молчит, собака лает. Любимой жене до могилы верным будешь. Баба бранится, что собака лает. На дуре женился, дураком стал. Женился дурак на умной, сам поумнел. Бог ум дал, черт хитрость. Обещал малину, накормил рябиной. Волк хоть обожрется, а волком останется. Иная жена лучше вина. На зависть платок не купишь. Женишься, несчастье узнаешь. Не женишься, век несчастлив будешь. Не поевши горького, не поешь сладкого. У сытого за голодного живот не болит. Будет и в нашем шатре праздник. Не плюй в щи, если мяса нет. Бога прогневишь. Капризной невесте черт жених. Птице небо, рыбе вода, коню дорога, цыгану удача. Жадному золото снится, голодному хлеб. За старика девушку отдать, беду начать. Старый муж ревнивый, молодой любливый. У девушки честь, у женщины верность. Золото с медью рядом не лежит. Кто мне не верит, того обману. Кто мне верит, последнему угощу. Сначала умом прожуй, потом слово выпусти. Лад в семье дороже денег.